Кожа нашей планеты атмосфера поражена раком. Распространенные повсюду опухоли – это дыры в озоновом слое. Завесы смога, тучи с кислотными и радиоактивными осадками над городами гигантские гномики на теле земли. Это свал, вызывающий боль и отвращение. Глубокие шрамы земли – это асфальтовые дороги. Бетон только съедает планеты. В опасности волосы и легкие планеты – это наши леса. Полысиня планеты. Видно даже из космоса. Количество СО2 возрастает. Возникает угроза парникового эффекта. Отсюда легкий земли. Затуманились глаза земли, озера, моря, океаны. Какие сегодня полностью покрыты нефтяной катарактой. Это приводит к гибели всего живого в гидросфере. Земля оглохла из-за подземных взрывов. Кровь ее отравлена грязными стоками и сливами. Ее страдает от многочисленных переломов в результате добычи полезных ископаемых ее пищеварительная система воспалена от яда химикатов и радиоактивных веществ человечество это вирус иммунодефицита земли оно ведет ее к гибели.